У меня волосатые ладошки от анонизма, блядь. Да? Ты дрочишь? Бедный. Че, никто не вылезает, приходит врачи? Ебать, ладошки это просто овнут, нахуй. Бля, в чём вы давали? Я забыл, блядь. Бэтмен, блядь, не забывай, что я тут есть. Давай разговаривай со мной, сука. Куда ты делся вообще? Ты, блядь, пидор, сам первый начал со мной общаться, куда ты сливаешься? Ну чё, слышь, Джон, у тебя наушники-то есть? Бэтмен! Сука, он меня заметил. Я почему я такой ник? Не продаю. Почему все трое меня мьютят и боятся? Я не понимаю этого. Скажите Бэтмену, что ты меня развидел, а чё ты пообщаться? Чё тут, чё там вообще? Привет, какой-то. Куда он слабый оказался, а? Так быстро, даже Рамштайн меня не замьютил. Ты меня слышишь, дебила кусок? Блядь, смотрю, блядь, ты можешь, блядь, не пиздить? У тебя изо рта, блядь, хуями вонять невозможно находиться здесь. Ну понюхай, закайфуй и приезжай ко мне давай уже быстрее. Я тебя жду. Да нахуй ты мне нужна, если, блядь, да так воняет хуями, как тебе ехать, то я... Слушай, дупло, блядь, а стакан, я тебе нужна нахуй или чтоб дупло полезать? Я вот этого не пойму, ты определись как-нибудь. Блять, да нахуй тебя вообще, нахуй вообще трахает, потому что стоп, у тебя там, блядь, дыра настолько раздрочена, пиздец, что там хуй, наверное, до стенок влагалища не достает, блядь. Ты как стакан, блядь.